Особенность всегда проявляется при попадании какой-либо влаги в коробку. Показываю, как это выглядит. Хорошо, как говорится, что от первого лица. Мы разбираем пакет. Я это, кстати, сразу заметил. И вот решил вам сразу это показать, чтобы было более наглядно видно. Вот наши фрикционы, да. Смотрите внимательно, что у нас происходит. У нас, то есть, фрикционный диск. Вот какая картина. Так происходит с абсолютно всеми коробками, роботами с мокрым сцеплением, в которые попадает влага, вода, антифриз, ну или другая какая-то жидкость. Это неизбежно. Поэтому в данном случае в таких коробках меняется все абсолютно.